Что-то мне многие пишут в комментариях по поводу отмостки у дома. Я предлагаю вариант такой, сейчас покажу. По крайней мере, мы вокруг домов делаем тротуарной плиткой, облагораживаем. Тротуарная плитка есть ниже, ролики другие я показываю, что она выходит не дороже бетонных работ, если отмостка у вас будет чисто в бетоне. Много попадалось комментариев, поправьте вы меня, либо этих людей, которые пишут комментарии, что со временем она вся просядет, ее сдует, она лопнет, и лучше бетона ничего нет. Так здесь нужно понимать, что тротуарная плитка – это уже облицовочный вариант. Мы живем в Калининграде, климатические условия, не знаю, не такие, может, жесткие, как у вас, но на прежних домах у меня также была тротуарная плитка, 10 лет дом, и ничего с ним не происходит.